Чао, друзья! У нас сегодня не просто рыбалка, у нас сегодня, можно сказать, такой небольшой поход. Собрались компания, 5 человек. Река, очень красивая река, красивые здесь виды. Будем ловить, будем пробовать. Видео будет необычное, совмещенное, можно сказать. И рыбалку покажем, и просто наш отдых, как он проходит у нас. Покажем пейзажи местные Латвии. Так что приятного вам просмотра. Ну что, Егор, А чё я? хватит, тормози. А, все? Итак, это фильм о том, как нелегалы пробираются через румынскую границу, чтобы попасть в Европу. Егора еще есть надежда поймать карася. Там заросли, там дядя Игорь что-то ищет. Так. Один экспонат уже уставший. Нелегал. В поиске еды. Часть первая. Без слабенький. Если тут место, надо брать. Терминатор пошел. Местные достопримечательности. Не знаю, какой размерчик, небольшой. Наверное, 39-й, 40-й. На СС-ку продать. На СС продать. У нас обедик. Сейчас небольшой перекус. Идем дальше. Может, на дно опустишь? А ладно. Ух ты ж, ё-моё, как он возле моего уха проскочил только что. Блесна моя. Есть рыбка. Есть рыбка. Форелька. Бьется как форелька. Хариус. Хариус. Ура! Хариус. Ё-моё. Ты Хариус. Почему он, а не я? Да, я Почему? Я хотел. Можно мне? Дайте хоть потрогать. На. Ай, хорошо. Это надо фоткать. Красавец. Где он? Они ушли. Они далеко. На силикончик, Хариус, шикарный. Ты шо? сфоткал? Да, я сфоткал. И так выглядит круто. Ну все, можешь галочку ставить, гад. Так, слушай, тут ты видел, как скользнуло? Слышал? Видел, видел. Я только что даже вот тут вот видел. Барбар. Вот барбал как окунул. Он прям здесь, да. Ну как его достать отсюда? Вот, хорош, смотри. Хорош, форелька. Нет, Хариус. А Хариус. Ай, класс. Это больше, чем ты. Это самый большой пока.
Смотри, Хариус. Класс. Класс. Сейчас покажи. Ну хорош. Тёма, давай быстрее, Игорь, не отпускай. Ай, хороший. Может его еще... Не, ну тут нету тридцатки. Да нету, нету. От тридцатки. От тридцатки. Тут нету тридцатки. Жалко. Я б тебя съел бы. Тебе б только пожрать. Игорь, а если ты его повредишь? Да. Повреди его. Ну красивый. Смотри. Красавчик. Сейчас будет контент. Контент. Он не будет то, чего вы хотите. А, да? Ну ладно. Поэтому вы зря на это надеетесь. А у тебя забродник? У него есть план. Ты реально забродник? Вот мама моя родная. Так неинтересно, туда спиннинг выкинул воду. Так неинтересно, мне не нравится это. Ну, забродник. У нас суровое выживание. Выживалово. Меня клюет уже. А за что зацепился, я так не могу понять. А, ого. А, его там даже видно. Как она там бегает, маленькая. Так, что он будет делать? Что он сейчас будет делать? Видишь ее, да? Сейчас пошла рыбалка на острогу. Палками бить. Все. Да. Спокойная ночь. Чао, да, здравствуйте. Тут жаба. Небольшой влог. 15 почти. Не, почти 15. Почти 15 километров. Почти 15 километров ходу. Честно, все сдохли. И, короче, нашли вот такое место. Абсолютно, да. Что блокеры? Блогеры. Блогеры все сдохли. Продолжение моего путешествия в Камбодже. Камбоджа. 15 километров в Камбодже. Там еще сверху смотровая площадка. Там прям класс. А вот там вот спуск к воде. вон. Мы тут ставим палатки, разбиваем лагерь. И я думаю, до воскресенья 2 дня мы здесь. Ищите нас. Потом 2 метра от него, вот так вот обрыв, просто 100-метровый вниз обрыв. И прям на краю обрыва бревно лежит для того, чтобы... Доброе утро, друзья. Уже все проснулись, 8 утра. Сейчас сделаем кофейку, позавтракаем. И по плану пройти немного речку. В плане рыбалки. Поискать форель, хариуса. Что-нибудь, да, я думаю, найдем. Вчера у бати одна форелька сошла. Маленькая, небольшая была. Но участок, конечно, проходимый. Очень проходимый. Из-за того, что здесь тропа. Народу здесь много. И каждый пытается что-то поймать. Поэтому много конкуренции. Рыба уже такая. Надоели люди ей. Но я думаю, что-нибудь получится.
Была у меня проблема вчера, друзья, с тем, что узелок под плетенкой постоянно цеплял мне. Я не мог нормально забросить. Решил тем, что под плетенку между леской и плетенкой намотал изоленту черную. Просто чтобы хоть как-то выйти из положения. Ловить я сегодня буду на вот такую силиконку. Силиконочка небольшая, даже вроде бы с запахом каким-то. Вчера батя на нее очень хорошо отловился. Поймал хариусов, головлей. Потом и форель на нее. Да, там хорошее местечко, но, наверное, надо будет перейти на ту сторону. Опять в воду. Какая холодная вода. А батя взял сапоги. Невысокие, но взял. Которые до пояса. Заброднички такие. И я вот жалею теперь, что у меня таких нету. Очень даже жалею. Потому что по холодной воде удовольствия мало лазить. Да, очень красиво. Не-не-не-не-не-не-не-не. Блин.
Пожалуйста, останься там на камушке. Тапочек родной, пожалуйста. Ай, как больно. Пробил себе все пальцы уже на ногах. Да давай закрывайся. Что такое? Так, я поймал свой тапок. И, честно говоря, я этому безумно рад сейчас. Возможно, даже больше, чем рыбе. И мой тапок не уплыл фиг знает куда. Фух. Страшно. Очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Сейчас бы я тут ходил без тапочков. По этим камням. Здесь вот глубинка посередине. Я очень надеюсь, что, может быть, будет какой-то контакт с рыбой. Но это не факт, исходя из того, опять же, сколько здесь следов, то здесь топчутся постоянно. Там вот завалы начались. Вот мы сейчас пройдем эти завалы. Если на них ничего, вертаю взад. Вот это хорошее место, очень хорошее место. И я с вами, друзья, очень надеюсь, что мы что-нибудь здесь и достанем. Поначалу поближе попробуем вот так. Ну, вот у нас и зацеп. Скорее всего, это конечная будет. Потому что я туда просто не залезу. О, есть. Мне крупно повезло. Достать все-таки. Ну, поставим сейчас воблер. Какой-нибудь, знаете, такой, чтобы его было не жалко.
Воблер заказан с Алиэкспресс. Почему не жалко? Потому что я знаю, что я его сейчас оборву. Ну, я же говорю. Да. Мне повезло. Я лишь разогнул крючок. Ноги подзамерзли, конечно, уже прям. Есть. Все-таки догнала. О, смотрите. Одна ест другую. Все, сейчас она в состояние придет. Оп. Ну вот почти 11 часиков. В принципе, дальше идти смысла нет. Так что, друзья, отперли обратно. Как раз где-то часик ходьбы обратно еще. Значит, ложечку набираем юшечки. Потом берем то, что нам налили в кружечку. Не афишируем. Слезы, конечно. Но пусть будет так. И обязательно делаем выдох. Потом Не выдыхай. не выдыхая, запиваем юшечкой. Это Бомба. Дрыхнет, Что ли? А вон они под камнем. Где? Вон, видишь? Вот так вот играют, видишь? Не. А, о, нашел, Вон, видишь? да, всё, Нашел? во. Вот. Смотри, он присосался. Покажи. Смотри, присосался. Обалдеть! Смотри! Смотри! Тише, тише, тише. Офигеть. Красавец! Но это дорогущая рыба. Смотри, какой у него рот. Ого. Смотри, как присасывается. Кому? Какой прикол, да? Реально на маленького акулу похож. Прикольно.
Ну, вещи мы уже собрали, пообедали. Ночь прошла почти хорошо. Почти. Кое-кто храпел. Но выспались. Так что осталось немного. Осталось покорить эту гору. Не мелкую. И идем уже до места высадки, где нас будет забирать. Так что в добрый путь. Не спеши. Один видеооператор. Одни видеооператоры, да, собрались? Хух, в общем, 2 дня пути, Вот там, и мы на месте. вот там вот мы ночевали. В общем, на гору мы поднялись. Зачем, я не знаю. Но теперь надо спуститься. И это очень тяжело. Фух. Я не знаю, будет ли продолжение, но очень на это надеюсь. Пошли несколько. Одни видеоблогеры. Не видеоблогеры. У кого-то слишком много энергии. Турист обычный. Турист обычный. Одна штука. Одна штука. Турист комнатный. Ашот. Ну, Ашот. Запись Ашота. Запись Ашота. Ну, расскажи Тот что-нибудь. цветок вон снимай лучше. Чё? Чё я? Я, Так ты мой цветочек. я потный, мокрый. Цветочек. И не мылся 3 дня. Ну, хорошо, как раз. Пахнешь. Цвету. Серьезно,